Сейчас. Я защищал свой бизнес-план, сделанную презентацию, в общем, свой проект, с которым я для создания которого я сюда пришел. Он, конечно, изначально был немножко другой по виду и по мыслям, по замыслам тоже был немного другой. Но в процессе обучения он мутировал, эволюционировал, вышло то, что вышло. Я в этой школе в принципе продвигала проект моего мужа. Я ему помогала оформить. Это все уже в окончательный какой-то такой четкий образ. Я директор, бухгалтер, юрист, а он будет главным специалистом. Это семейное СТО, которое, в принципе, будет именно на нем все держаться. Самые яркие впечатления – это вот те моменты, когда мы в группах работали над какими-то практическими заданиями, и из нас всех вот ежиков в тумане вдруг мы из того тумана выходили І щось таке такое красиве і яркає создавали. Вже друга школа МСП а, успішно підходить до свого завершення. Сьогодні перший день захисту проєктів, написаних в рамках навчання в школі МСП. А всього 30 людей пройшли навчання, і за результатами цього навчання відбудеться захист 26 шести проєктів. А це дуже святкова для нас мить, а, які передавало три тижні. масловые работы, а, буквально позавчера наши слухачи успешно заканчивали писать свои бизнес-планы, а Дейки уже начали их тирать. Для меня здесь практически все было новое. То есть я врач абсолютно не имею отношения ни к финансам, ни к банковскому делу, ни к маркетингу. а Здесь очень много новой информации по всем этим э, дисциплинам, очень было интересно, интересные люди. Просто маса удовольства, якесь нові знання, як зараз говорять, прокачала по-новому. З моєї точки зору, прогрес є очевидним, очевидним у всій групі. Я розумію, що кожен приходить на навчання дещо з відмінними цілями, є і спільна мета, зрозуміло, що це розвиток бізнесу, але у кожного є і свої особисті підцілі. И у каждого, абсолютно у каждого есть прогресс. Единственное, что я ожидаю от школы, чтобы цей прогресс был не только у наших слушателей, а в целом у в, в развитку нашего міста Белозерка. Если есть какое-то желание, стремление чего-то большего добиться, не просто там работать как-то, где-то что-то с чем-то, как-то двигаться, да, обязательно приходить, потому что это классно, это новое знание, это новый опыт, это новое знакомство. И самое важное, вот еще один очень важный фактор, это Помимо тебя, в аудитории 29 человек, которые мыслят совершенно в одном с тобой направлении, в других, конечно, там отраслях, но в одном направлении. И ты, ты учишься, ты находишься в этой атмосфере, и ты чувствуешь поддержку этого потенциала. Это нужно пережить, это невозможно описать словами.